бригады отдельно все что было заказано в общем все что было куплено все что было заказано это надо все покомплектовать парням отдельно в каждой роты и чем мы в принципе и занимаемся у нас по печени можно сказать несколько десятков человек для пяти бригад мы сегодня вот собираем все все что нужно все что просили мальчики это, это тоже первое свинцовое туман. Подождите, подождите, не путайте меня, не, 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 Ой, сложно было это все сократить, очень сложно, потому что э, некоторых, э, некоторых заказанных э, вещей просто нет в наличии, мы, мы не знаем или не можем их купить. Ну и плюс финансовый вопрос очень остро стоит финансовый вопрос, нам очень катастрофически не хватает денег. Где у нас три человека? Люди э, откликнулись, честно говоря, я даже не ожидал. Очень много людей просто приходили, спрашивали, что нужно, и делали именно те покупки, которые были нужны. Какие-то порошки, вода. Это просто давали люди. Люди приносили продукты, люди приносили носки. Большое спасибо нашему рынку, девочкам. Они купили футболки. Кто-то купил трусы. На самом деле там мелочей никаких не существует. Человек, который спал всю ночь в палатке с комарами, не выспавшийся, не может стоять продуктивно дальше на посту. А? Доклады хлопцам фото. Ми сьогодні одягнулися усе, що ми їм передаємо і доклали їм, щоб вони і, і, доклали їм фото, так? Да, там написали, що хлопці наші любі, якщо щось, то подзвоніть, ми готові з вами разом стояти. Так. Тобто плечо, в плечі, якщо нічого, то ми пліч? готові. Ми, ми готові, ми вже, ми вже наміряли, <ріх> Синам, нам все сподобалось, ми зможемо. Да, і просто поміряли для того, щоб... Відчути, як це хлопцям тягати цей бронежилет, ходити в цих футболках у камуфляжі. Чесно кажучи, що ми просто дуже швидко. Ми хвилин 10 ми були в камуфляжі і в бірцях бронежилеті і вже не запарилися. Вже захоролися. Це дуже відчули. жарко. всю всю тяжі. Так що любі не хлопчики, да. ми вас чекаємо. Повертайтесь скоріше. Так. Нарисовали рисунки. Это такие маленькие приветы для наших защитников. Вот. Очень меня поразило такой вот конвертик. Там тоже он запечатан. Мы его вскрывать не будем. Это для тоже, для наших защитников. На самом деле это в нашей работе самый классный момент. Почему? Потому что э, дети всегда чистые, всегда открытые. Для них наши защитники действительно герои, действительно э, люди, которые их защищают, оберегают и охраняют. Мы очень благодарны маленьким нашим деткам. Большое им спасибо. Почему это вот так важно? Потому что на самом деле продукты, какие-то вещи, какая-то защита, это необходимо, но это... Э, не так поддерживает, как знание о том, что девушка задумает. Лера, меня не берут с собой. Здесь бронежилеты средства гигиены, все собрано на пожертвования. Люди приносили все, что могли, все ребятам отвезется. Это непосредственно Лазовским, которые уже в зоне АТО, именно с Лазовой. Именно будет адресно им отдана эта помощь. Пожалуйста, складывайте, я не против совсем Я жутко хочу на море. У меня дело в том, что папа в апреле купил дом в Бердянске. У меня там живет брат. В обычные года мы ездили, ну, вот за этот период времени, я бы уже, наверное, два раза точно смоталась. В этом году я не была, я жутко хочу. Я понимаю, что в стране идет война. Нужно подождать. На море? Вот закончится война, и мы все поедем на море! А вы всем тактические перчатки, всем тактический рюкзак есть. Это тоже масло уже есть. Да? Это тоже. Только ножи. Да, нет. Вам вообще не страшно ехать туда? Да, ну, мне уже прыгнет этот возраст бояться. Ну вообще не боится никто, это только девочка не боится. А нормальный человек всего когда-то боится. Ну нужно переступить через это. Ребята же там тоже воюют, им тоже страшно. Но они же воюют. А мы же должны как-то помогать. Ну, я думаю, что будет все нормально. Надеюсь, по крайней мере.